Храм Николая Чудотворца в Чихачево был построен в 1813 году. В честь победы над французским захватчиком в России было построено 20 тысяч храмов. Начиная с 12 года их строили по всей России, и в состав этих храмов входил и храм Христа Спасителя в Москве. Храмы эти строились не только как символ победы над захватчиком, но и как оплот будущих побед. Вера Васильевна, хотелось бы узнать вашу историю про чихачевское место и вообще, как вы вообще здесь получили исцеление, в общем, по молитвам батюшки и с архимандрита Дионикия. Вот. Расскажите, пожалуйста, вашу историю. О батюшке я узнала совсем случайно. На работе коллега посоветовала съездить в Чихачево. Говорит, там такой старый храм, такие невзрачные темные иконы, старинные, правда. Но говорит, там такая молитва и такая Божья помощь. Вот как-то так все 3 года ехала и наконец приехала. И однажды я осталась у батюшки тут на послушании. Послушание у меня было, и тут недалеко и вот от этого теперешнего помещения есть здание. И тогда там делали ремонт. Не было лестницы, и был трап, деревянный трап, на нем перекладины, деревяшки набиты. Зима, снегу налипло. И я вот поднималась по этому трапу в свое помещение и упала, а на полу на земле лежали бревна с гвоздями. Это вы прям на гвозди упали? На гвозди упала. Ну, и лежу и думаю, пробила меня насквозь или нет, живая или еще, как долго мне Господь осталось жить. Потрогала, крови нет. Шляпки были. Меня спасло, что я не на острый. Это, получается, там гвозди вонзились в тело? Очень много гвоздей было. Не один, не два, там не знаю сколько. Ну, много. Кое-как встала, доползла по этому трапу в помещение. Встать не могу, сесть не могу, так на полу и сидела. Чувствую, очень холодно. Подняться тоже не могу. Сдвинуться. Такая боль адская, страшная боль. Непереносимая. Кое-как под себя какую-то тряпку подложила, чтобы не сильно холодно. Зима же, полы холодные. И вот мне вечером брат предлагает в службу пойти. Думаю, как же я туда дойду? С Божьей помощью дошла до храма. И старший у нас тогда был Виталий. Говорит, пойдем к батюшке под копье. Говорю, нет, не пойду. Батюшка говорит... Это копье, которым батюшка проводит отчитку, да, здесь? Ну, пробивает копье все. Думаю, батюшка говорит, копье и до Америки достанем. А если надо, и меня здесь у порога достанет. Так я у порога и стою. И вот, значит, служба прошла, и началась отчитка. И батюшка копьем всех крестит же, пробивает. И слышу, у меня такие, знаете, воздушная масса, очень тяжелая, плотная такая, как вакуум, сдавливает. И такое теплое, приятное ощущение, ну и сила, это давление было очень сильное. Думаю, ну надо же, Господи, милость Божия на мне. Вышла я из храма, боль оставалась, но это мягкая боль такая. Ведь ушибы костей, мне в ребра все гвозди попали. Хорошо не мякоть, то бы, наверное, там и внутренность задел. Внутренности не были повреждены, а кости, конечно, ушиб был сильнейший, ребра. Там, похоже, даже на одном ребре была трещина, потому что как-то флюорографию сдавала. Это затемнение. Это вы ломали ребра? Я говорю, да нет. А вот, видно, там упала тогда точно. Что-то и с ребром случилось. Господи помилуй. Да, Господь милостлив. Вот боль-то ушла, то мне было так больно, дышать нечем было от боли. А это мягкая такая боль, когда вот резко движение сделаю, кости, ребра болели, а боли не было.
Второй раз, видно, мне Господь попускает падать все. Упала с велосипеда на ребро, на руль. И такая боль, вначале ничего, а с каждым днем сильнее, сильнее, и боль страшная. До бачки дошла, он мне перекрестил, помолился. Ночью мне надо было выйти из храма. Дошла до целителя Пантелеймона. А я спала в храме как раз под иконкой нашего царя Николая. Вот небольшие эти 20,5 метра. С болью, страшной болью встала. Дошла до целителя Пантелеймона, и вдруг у меня с ноги какой-то такой вот сантиметров 15-20 штырь такой, как гвоздь толстый, знаете, вот эти двадцатка. Острый-то, огненный стержень как выскочит. Я его видела, прям огненный такой. И резкая боль. И все. Я от неожиданности остановилась, стою, и вдруг у меня в теле какие-то преобразования. Я не пойму, в чем дело, а потом боли нет, боли-то нет. Я ногой потрясла, а нога не болит. И я так пошла, как вроде бы никогда не болела эта нога. И все по батюшке молитва. Ну, слава Богу. Слава Богу за все. Я вообще благодарю Бога, что Он мне дал такого старца, моего духовного отца. Когда-то я давно поехала к Герману в Москву, в Троице Сергию Лавре. Там замечательный старец Герман. Зашла в храм на службу. Все так, все замечательно, а голос-то не батюшки. Нет его, дивен Бог во святых твоих, Бог Израилю. Нет. А наш батюшка, слава Богу, есть. Слава Богу за таких молитвенников, которых нам молитвенников. Господь Бог дает для нашего же спасения, для нашего исцеления, для нашего вразумления и для Святой Матушки Руси. И я благодарю Бога за каждый день, что Он мне дал такого старца. Нет было дня в моей жизни, чтобы я не поблагодарила. Ну да, конечно, такое исцеление получить. Это вы в нашем Никольском храме это все произошло, да? И, конечно, в нашем Никольском храме. Знаете, Чехачевском. много старцев на Руси, много батюшек на Руси, а лучше нашего нет. Было так. Как-то я нагадила, напакостила, грешная же, душа-то поганая. Ну, душа у нас А как батюшка-то? Божья. Да, вот, Божья, но очень грязная. Ну да. И батюшка так сделал замечание. Ну, вот скажи мне что-нибудь резко. По гордыне, по тщеславию я в тебя обижусь. А здесь я всю ночь переживала, думаю, как же так? Как же я могла так поступить-то? А обиды не было, была любовь и было угрызение совестью, что зачем же я так сделала? А с какой любовью он сказал? А не обидно. Это такая Божья милость, что нам Господь дал этого старца, который нас наставляет и вразумляет. Да, такая мягко, с любовью. любовь и строгость такая у него. Любовь и строгость. Столько любви, сколько в нашем батюшке, я в ником не встречала. Его мудрые наставления. Вот придешь к нему, батюшка, то-то, то-то, то-то. Вот меня еще храпела я. Вот как служба, так захраплю. Ну, И так бывает. переживала за это. Да и людям мешало же на службе быть. Прихожу, батюшка, храплю. Он, ну и вот музыка. Не ругай, ничего, помолился, и слава тебе, Боже, за все. Это ведь милость Божья, правильно? Да, да. Ни слова резкого, ни слова не тактичного. А вот Большая люди, приезжающие сюда, вот в эту обитель Чехачевскую, к нашему батюшке Ионике, что-нибудь можете там сказать, что-нибудь слышали, еще какие-нибудь такие вот случаи бывалые? Слышать, конечно, слышала. Когда-то я, когда еще была помощником повара, нет, я была поваром, а у меня была помощница Елена, ныне покойная. Она с Дзержинска. Она приехала сюда. У них в Дзержинске, недалеко от их дома, жил брат, которого он выносил себе 3 смерти. 3 смерти. Рак,
туберкулез и СПИД. От чего хочешь, тобой умирай. И вот он приехал к батюшке. Послушание было на новом храме, на стройке. Температура за 40, озноб страшный. А он каждое утро вставал и шел на стройку. Не лежал, не ленился, не тешил врага рода человеческого, а боролся. Как мог, то гвоздик подать, то досточку какую-то. Но всегда выходил на свое послушание. И что вы думаете? Прошли у него все эти СПИДы, туберкулезы и раки. Остался здоровый, красивый мужчина. Женился, Слава тебе, семья Господи. у него, дети Слава у тебе. него. И радость. И вот эта Елена познакомилась с ним. И дочка ее сюда привезла. Вот такой случай в жизни был. А таких случаев не узнаю. С Украины тут семья приезжала. Невестка с мужем и с свекром. Парализованного привезли отца. Это вот на моих глазах было. Как их зовут, откуда они конкретно. С Украины и все. На службе они побыли. На трапезу его занесли на носилочках. Не мог ходить, парализованный. А с трапезы вышел своими ножками. Это случай был, это я сама видела. Это тоже есть правда. Слава Богу. Сколько таких замечательных случаев, сколько приезжало лежачих, они исцелялись. Сколько не могли иметь детей, они заимели детей. И теперь почувствовали радость материнства. Сколько алкоголиков, наркоманов, которые стали здоровыми, полноценными членами нашего общества. Завели семьи, детей, радуются жизни. И забыли об этом страшном кошмаре, когда им было так тяжело жить-то. Все это есть, и все это благодаря нашему батюшке, нашему священно-сердцевому матриту Аникию. Много ему лет, батюшка, мы вас очень любим. Много лет. Спаси Господи вас за ваш рассказ. Спаси Господи. Простите, что не так, Что, грешница. Бог простит, мы прощаем, и вы нас простите. Ну, с Богом. Спаси Господи. Прошло 200 лет, 200 с лишним лет. И последние 40 лет храм стал оплотом борьбы против захватчика духа злобы. Тысячи и тысячи людей приезжали сюда, и сначала монах Иоанн, потом архимандрит Ионаникий, его матушка, схимонахиня, организовали здесь настоящую битву против зла большого и маленьких личностных зол для каждого человека. Раба Божия Мария, у меня у отца была ситуация. Сгорел дом на 2 хозяина. И на него, получается, хотели повесить почти 2 миллиона. И батюшка сказал: судитесь, это мошенники. Слава Богу, почти все разрешилось. Слава Богу. Еду благодарить. По молитвам батюшки Аники все у вас сложилось. Слава Богу. Простите за слезы, просто Слава Богу. Спасибо. Тысячи людей пришли сюда с исповедью. Тысячи людей повенчались и покрестились после приезда сюда. Тысячи людей выздоровели. И эти люди любят этот храм, любят эту местность и любят его настоятель. Галина, расскажите свою историю, что у вас произошло по молитвам нашего батюшки Аники с вашим мужем. Муж у меня случилось несчастье. У мужа был обширный инфаркт. И после инфаркта нам поставили онкологию, поскольку на вторые сутки в реанимации открылось кровотечение. Открылось кровотечение 12-перстной кишки и желудочной. И вот его врачи спасали 3 суток. 3 суток он был то в сознании, то без сознания.
В общем, очень был тяжелый. И понятно, что здесь у нас жил брат Анатолий, и мы сразу обратились к батюшке Анике за помощью. И вот по стечении на 4-е сутки я ехала от него, и батюшка Аники мне звонит, что ему стало легче. Я говорю, батюшка Аники, конечно, ему стало легче, потому что у него остановили кровотечение. И Ну, вот Батюшка молился. всё, батюшка помай- по- молился денно и ношно, и таким образом вот удалось спасти мужа. И после как бы этого случая, вот мы живем уже 6 лет. Да, нет, вот еще нужно сказать, что после повторной ФГС у нас чудесным образом исчезла онкология. Мгм. Опять же, вот по молитвам Опять по батюшки. молитвам батюшки. Яники, очистки. Ну, сейчас как ваш муж вообще себя Слава чувствует? тебе, Господи. Все, слава Богу. Слава Богу. Да. Слава Богу за Да. все. Вот 6 лет уже. Чудные дела Твои, Господи, Да. по нашим вот таким Да. молитвенникам, старцам. Слава Богу. Спасибо большое, Галина. Неясно чьей волю, неясно каким промыслом через 200 с лишним лет, точнее через 207 лет напали на храм и на тех, кто стоит здесь против зла, сами злые силы. Всё. Меня зовут раба Божья Фатима. Я приезжала к батюшке Аникию 7 лет назад. Просила молитв о своем ребенке. И вот сейчас уже все благополучно. Дочка вышла замуж, заканчивает университет. И я приехала батюшку поблагодарить и еще раз попросить помолиться о деточке, о своей. И всем мамам очень советую приезжать к батюшке Аникию, просить молитв о наших детях сейчас, потому что нам одним сейчас очень тяжело и не справиться без молитв наших святых старцев. Пожалуйста, поддержите все батюшку и Аникия нашего. Дай Бог ему долгих лет жизни, здравия, сил, воли, бодрости, духа, для того, чтобы мы, грешные, пришли к покаянию. И, наконец-таки, наша страна, наша Россия возродилась. Всех приглашаю в село Чхачево Ивановской области к батюшке и Аникию. Спаси Господи. Они хуже французских захватчиков, потому что они имеют личину своих, и под этой личиной обижают тех, кто здесь нашел себе радость, приют и упокоение. Посмотрите в лица этих людей, посмотрите на их дух, посмотрите на то, как они держат себя. Ну и, конечно, послушайте, что они говорят, и не поверить этим людям, или поверить в то, что они здесь участвуют в каком-то зле или секте, ну, совершенно невозможно. Это чистый вымысел, это ложь каких-то людей, которые и людьми-то трудно назвать. Помоги всем Господь, здоровья всем, радости. Раб Божий Анатолий, услужник Чехачевской Свято-Никольской обители. Лет 10 назад я еще работал. Значит, у меня начались боли. Значит, ушел я на больничный, пролежал вот за 2 года в Нижнем Новгороде 426 дней. И ничего, значит, я никакого лечения не получил. Слышал об архимандрите Никонике Чехачева. Приехал сюда, был у батюшки на приеме, я ему рассказал. Он меня благословил: иди в храм, тебе подойдут. И вот я, значит, всех
времен стал посещать Чихачева. Службу вел батюшка Егникий. Лечил копьем, значит, молитвой и кропил святой водой. Я после службы выходил как заново рожденный. Ничего мне не болело. Но это продолжало где-то на часов 12. Потом снова были приходить. И так я понял, что все-таки исцеление, спасение — это быть ближе к Богу. А ближе к Богу, значит, меня как бы сподвиг мой теперь духовный отец Схиархимандрит Егникий. И вот как бы вот в течение, наверное, 2 лет я все меньше и меньше и меньше чувствовал боли. В итоге я считаю, что физически я выздоровел. Выздоровел благодаря молитвам батюшки и, значит, послушанию в Чихачеве. Послушание было как бы вот сильное. Значит, если как бы тяжело было, никто не заставлял. Были случаи, значит, когда, значит, как бы послушание было, я не все его исполнял. Кстати, вот строили колодец на площади при въезде. Пришлось мне уехать. Я к батюшке подошел, я к батюшке, у меня все из рук валится. Ну а чё ж ты хочешь? Лукавый не дремлет. Как бы, но Бог сильнее. Я тогда уехал, через 2 дня снова приехал, и вот как бы до сего дня стараюсь сюда приезжать, значит, получать как бы исцеление. И вот мне уже 73-й год, я себя чувствую бодрячком. Еще некоторые удивляются: тебе сколько, дядя Толя? Я говорю: да, надо же, ты еще молодым фору даст. Я говорю: ну это все благодаря батюшке, его молитвы. Так что здесь Чихачева заменит всех врачей. Потому что я как бы вот и своего жизненного опыта убедился неоднократно. И вот свежий пример: я вот за 2 года пролежать 426 в Нижней больнице. И вот после, как я стал сюда приезжать, боли все отступили. Бог сильнее. Слава Богу. Аминь. Машин! Не хочу! Надежду имущих нася, избавление всех зол, всем полезное даруй, и все спасибо. Христос воскресе, братья и сестры! Как вам в Чихачевской обители? Очень теплый прием. Очень принимают нас как людей, откуда ни возьмись, всех принимают. Пьяниц, алкоголиков, смех смехом. Вот, очень теплый прием. Батюшка очень добрый, очень великодушный, очень добрый, как Иисус Христос. Знаем больше 20 лет батюшку, и никогда про него плохого никогда ничего не слышали. И столько помощи людям от него. Сколько он помог, да, столько проблем решено по его молитвам. Батюшка не сам, а по его молитвам столько получают люди благодати, столько семей восстановилось, столько исцелений, да, по молитвам батюшки. Батюшка слышит, с ним можно разговаривать сколько хочешь, по календарикам даже дома разговариваешь, и ответ получается. Он молитвенник за всю нашу землю русскую. А какие проповеди читают? И не только русскую землю, а вообще за всех, за весь мир. И никогда ни про кого, даже плохого слова мы не слышали. Никогда про него, от него. То есть он всегда только хороший, только с любовью про всех. И про людей, и про всех. В Чихачев приезжаем как домой. Да. Пришли к батюшке, поклонились, он всех обнял. И Всех дал с любовью. Одна свою доброта, любовь. И
учит нас. Вот, и хочется, прям не хочется отсюда уезжать. Так и хочется опять, вот только уедешь, и хочется опять вернуться. Благодарна. Очень благодарное место, таких мест было больше. На сердце очень хорошо. Слава Богу, слава Богу. Спаси Господи вас за теплые слова, за батюшку Скоро Ионики. опять приедем. Батюшка, Ждем вас, здоровья, ждем. Здоровья, спасения души всем всем, и да. крепости веры, чтобы мы все выстояли в православной вере, в истинной. Чтобы не один раз еще приехали. Спаси Господи. Сие Боже создалось и ругайтесь ему, всяк тебе чай дать и пищу во благое время, давши тебе им соберут, отвевши тебе руку всячески исполнится благости, отрачу тебе. Раб Божий Игорь, раба Божия Ирина. Мы к батюшке Ионикию приезжаем в течение 6 лет. В феврале были у него, получали благословение на операцию. Операция прошла успешно. Вот сегодня приехали выразить слова благодарности, так как у нас в семье все складывается сейчас благополучно. Очень благодарны отцу Ионикию. Также обращались с тем, что болели ребятишки у нас, и с благословения батюшки у нас все наладилось. Вот сегодня только чисто слова благодарности. Спаси Господи. Спаси Господи. Спаси Господи. Отрачу тебе лице возметутся, ты мешетов их ищет, ты в пере свою возвратятся, послушай духа твоего и сосиждутся, и обновишь лице земли, будет слава Господня во веки, возвеселится Господь о делах своих. Сказал 4 дня. Она у меня замужем. Погоди, проклят. Да запретит тебе Господь. Бог, Бог, Господь, Господь. Вы не видите, я человек не видите, может, я боюсь, все плавно, за свою службу слушания твоя, черная земля, себя забезу с Богом душой. Дай заклинание на страшные. Обрати ее на бежу, обрати ее на бежу, обрати ее на бежу. Противно бежать, запряжи вот петь, вот тут своих, презирай на землю и творя трястися, прикасайся к горам и дымятся, а свою Господи в животе моем, пою Богу моему, тонде же есть, да усладится моя беседа моя, а же возвеселюся, о Господи, да еще и вот ваши грехом дитя ваше. Ранее все 5-6 это как сына, как жены. Ты же не венчан, зачинал-то детей. Семя блуда рожденный, то, который имеет отца зачаток, ни род не пойдет, а корня не даст, не благоволит к нему Господь. А вот недавно на вас не видела то, что мы здесь венчались, говорит, в новой церкви у вас. Вас мне вот рассказывает все вот это. Мне в пятницу приснился сон. Венчаться Я вам здесь надо. была в этой новой церкви. Я вспомнила эти места все. Но я Хотя здесь бы ни не разу не видно. была. Может, не дом продать. Это Бог. Вот она когда говорила до этого с нечистыми, ну, с ними нечистые говорили, я спрашивал, она говорит, у вас и говорит, и дом проклятый, говорит, и ваши родни, говорит, на моей, говорит, родне, то что вот это все не делает. Я не знаю, может мне дом продать или еще что-нибудь. Дома тоже сейчас одна стаха. Ни с того ни с сего на ровном месте упала, ногу сломал. Не дом меня, я сам меняйся. моих не унутаны тем, и призвоглас на землю всякого утверждения хлебного сотри, послав одним человеком раба продан без Иосиф, смирившего Бога крови его, ушли за крови душа его, донесешь мне словом слово, слуги рожеву, оставь рожеву, не смирение, оставь его, оставь его своему, и присоедини сердцем своему, оказать где вы о себе, и страх твоему веке, и видите своего видят, и яко пришествия зиму кому, я засильте своя зима, и укрепи опащен врагов их, преврати сердце их, возненавидя его, Причащие укрепляет и помогает, и вразумляет на всякое дело благое, богоугодное. Перед чашей говорите все, прими меня, Господи, не готового. Если целый год буду готовиться, и тогда я не готовый буду. Только на милость Твою уповаю, Господи. А больше всего удерживать языки. Золото молчание. Где мир, любовь, там Бог.
Где мира любви нет, там Бога нет. Многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, спаси.